возле берега. Отпечатки пальцев на мокрой гальке. То ли я бреду, то ли фисташки дерева тень отбросила вдоль камней морских скитальцев. Нас немного таких, которые знают вход. Только это не повод для гордости или чаяний. Наш удел не зависит от ветра культурных мод. Мы не ищем причала, просто живем отчаянно. Ищем Бога в толще соленых вод. Мы разбиты на части и снова сложены. Наших личностей бешеный хоровод сомкнут в круг загорелых и обезвоженных. Мы не знаем, где цель, но уверены, нет пределов. Совершенству науки о том, как стирают грани. Мы когда-то ходили по черным и были белыми, как, наверное, положено всем, молодым да ранним. В этой точке без разницы, да или нет. Мы мешаем их с мысли в одном потоке. Наше знание ново, хотя и древнее вет. Мы свободны от времени. Видимо, мы пророки. Тут как-то веселее. Фонари взорвались ярким клубничным порохом. Я на мосту, один на один с собой. Я кричу, подо мной река, меня тащат волоком. Ну а я тащусь, как голем, из веков в века. Сколько можно бояться жить, мне кричат опоры. Ну а мне так страшно, что хочется под диван. Я настроила стены, обнесла их бетонным забором и попала в свои же сети, а там в капкан. Подо мной река, а в глаза мне светит зеленый свет. Это мне он светит, корабли всего лишь предлог. Только звездам смешно, ведь от дымки лубочных бед люди взгляд отрывают, лишь получив пинок. Пробиваюсь сквозь фабулы, сквозь формы, сквозь тень и свет. Я росток, зима — это мой скелет. Взгляд устремлен на восток, откуда сдается свет. Хотя из-под земли не видно. Ничего. Бывает, скажу вам обидно, что мало вокруг врагов. Да и друзей немного. Был друг, да и был таков. Слыхали вы о самсаре? Словечко-то нынче модное. Полкиева бродит в саре или распевает омы. Возносит молитву Харе, но слышат ее лишь гномы. А Кришна индусам внемлет и кушает их просад. Буддисты сбивают колени в надежде, что лама рата лама давно в нирване и радость его смешит. Он, сбросив вериги кармы, давно из другого сшит. А паства-то все старается, то кается, то простирается. А после айда на исповедь, ведь завтра сынулю крестим. Так что отныне и присно. Хорошо, что остался крестик, и можно идти причащаться. Чтоб с бабушкой не поругаться, и чтоб, не дай бог, не сглазили. Хоть бога, конечно, нет, и вроде везде подмазали, но все же тускнеет цвет. Вечность как фактор счастья. Это очень по-новому. Знаешь, оказалось, когда переводишь время, ни к чему наминать запястье. Но так хорошо смотреть, как ты улетаешь. Несешься по небу, совсем как финист. Растворяясь меж облаков, сводишь пространство в точку. И вечность вдруг становится очень прочной, надежной утробой матери, неподвластной пороку девой. И я слышу опять напевы из-за этого стола со скатертью, белой с голубыми жилками. И я вижу твою свободу именно с этой крутой развилки. Она снова, снова видна. И я сплю, как дитя, спокойно, одна. А потом мы все привыкаем к тому, что кого-то нет. Простой карандаш вытираем, обертки любимых конфет выбрасываем нещадно. Туда же идет билет, трамвайно-счастливый. Берет, связанный тем, кого мы давно забыли, и кто был дороже петель ровных и ниток в цвет. И слезы тогда давили, но все же в конце был свет. А еще ведерко, совок, по-моему, розовый, песочница почти бесхозная, в посадке руками мерзлыми, оставлен гостиниц для зайчика. И слоги простые палочкой пишутся на снегу. Чай-чай, выручай, саночки, спасение от скуки в пургу. Варенье в литровой баночке, и лебеди, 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 парным молоком облиты. Свобода, которой бредили, пришла в окружении свиты, из страхов за день грядущий, сомнений обманчиво правильных, волос, где попало растущих, и снов сознательно сдавленных. Нанизанная на жало, рукою судьбы и бедбрата, кричу вам с больничной койки, настигнутая расплатой, разбитая новой стройкой, еще одного зиккурата. Прошу вас, кричу сквозь тучи, когда в суете вы скачете, подумайте лучше о маленьких, которых внутри вы прячете, себя превращая в каменных. Спасибо.